повар, грамотей, с поварни побежал своей в кабак. Он набожным был правил, и в этот день покой тризну правил. А дома стеречи съестное от мышей кота оставь. Но что же, возвратясь, он видит? На полу объедки пирога, а Васька кот в углу, припав за уксусным бочонком, мурлычий ворча, трудится над корчонком. Ах ты, обжора! Ах, злодей! Тут Ваську повар укоряет. Не стыдно стен тебе, не только что людей! А Васька все-таки курчонку убирает. Как, быв честным котом до этих пор, бывало, за пример тебе смиренство кажут, а ты, ах ты, какой позор! Теперь уж все соседи скажут, кот Васька плут, Васька вор. И Ваську де не только что в поварню пускать не надо и на двор, как волка жадного в овчарню. Он порча, он чума, он язва здешних мест. А Васька слушает да ест. Ритор мой, доволю слов течению, не находил конца нравоучения. Ну что ж, пока его он пел, кот Васька все жаркое съел. А я бы повару иному велел на стенке зарубить, что там речей не тратить по-пустому, где нужно власть употребить.